Вучич объяснил поддержку антироссийской резолюции в ООН. Президент Сербии Александр Вучич объяснил, что поддержал несколько пунктов резолюции в ООН, осуждающих действия РФ на Украине, потому что был озабочен благополучием Сербии и подвергся давлению со стороны западных стран. В таких ситуациях, когда бушует война, конфликт, когда различные интересы, вы должны показать очень много решительности, ответственности и заботиться о людях. И люди высказывают свои страсти, они болеют за что-то, как за Ювентус и Фиорентину, всегда поделятся пополам, заявил Вучич в интервью для телеканала Кюрир. По его словам, кризис из-за боевых действий на Украине драматично отражается на Сербии, которая оказалась под огромным внешнеполитическим давлением. Если бы мы не проголосовали в ООН так, как проголосовали, сегодня бы мы были без 30-50 фабрик, западных компаний-инвесторов, редакция, которые так трудились привезти в Сербию, и этот поезд с решениями европейских лидеров о санкциях бы уже был здесь и нас давил. В обращении к гражданам в минувшую среду Вучич сообщил, что власти Сербии поддержали 4 из 13 пунктов резолюции ООН по осуждению действий РФ на Украине, те, что не предполагают санкции и не планируют отчуждать имущество российских компаний в стране. Генеральная ассамблея ООН приняла резолюцию с требованием к России вывести военные подразделения с территории Украины. В резолюции также содержится требование прекратить применение силы. Поддержала документ 141 страна, высказались против 5, воздержались 35. Эксперт по международной проблематике Тед Карпентер 5 марта осудил отказ 35 стран поддержать антироссийскую резолюцию в ООН, он назвал это явление тревожным знаком для США. Карпентер обратил внимание на то, что среди воздержавшихся оказались такие ключевые страны Южной и Восточной Азии, как Индия и Китай. Это свидетельствует о хрупкости созданной США коалиции и является тревожным знаком для нее, считает эксперт. В свою очередь, первый замглавы Комитета Госдумы по международным делам Алексей Чепа в беседе с «Известиями» заявил, что этот документ, который носит рекомендательный характер, был принят в качестве антироссийской пропаганды. Российский лидер объявил о специальной операции с целью защиты мирного населения Донбасса. Тогда Песков уточнил, что спецоперация преследует две цели – демилитаризацию и денацификацию Украины. Он указал, что оба эти аспекта представляют угрозу для российского государства и народа. Обстановка в Донбассе обострилась 17 февраля 2022 года. В Донецкой и Луганской народных республиках ДНР и ЛНР сообщили об интенсивных обстрелах со стороны украинских силовиков, в том числе из тяжелого вооружения. Республики объявили всеобщую мобилизацию, эвакуацию мирных жителей на территорию России, а также попросили признать их независимость. 21 февраля президент РФ Владимир Путин подписал указы о признании их суверенитета.